Так как этот мост первый, здесь мы загадываем свое самое заветное, заветное желание. И я бы очень хотела действительно услышать, чтобы действительно приветствовать. нас. Кстати, очень хороший знак, если с мостом кто-то ручкой и помашет подверг. Поверьте, желания исполняются. У меня очень заветное слово, что завтра даже кому-то скажу, что именно. Ура, мостику! Уже я слышала замечательно. Не переживайте то, что пропустим на обратном пути мы на Берстае, пока направо любите с королевским Очень хорошо сейчас видно э, более вот, ниже часть, более каменная, более старая часть королевского дворца, но выше он в стиле знаете, здесь, вот вы на второй мировой войны очень много было разрушений, корейских дворец, например, внутри, он полностью сгорел, он внутри полностью современный. Вот завтра мы будем гулять, после него я вам по возможности расскажу побольше, но снаружи попытались спорно сохранить. Конечно, это уже не такой роскошный порог, как был во времена. Здесь, в Ленинграде, конечно, у нас есть большой музей борцовый

Балашиная либо католическая церковь. Так вот, теперь включите на нос свою фантазию и возле этой церкви станьте что вы вот, искали. Значит, вверх вот для этого памятника высаживается этой кнопочка и только желтенькие и голубенькие цветочки. Вот как это огромный красивый бронзовый памятник, когда все приходит чуть-чуть в Вашего великого царю,

プリスタル、よく思い浮かぶと、何が起こるかというと、それが、いかんや、この、や、これ、と、

и получается и зимой, и